монашество опавшего куста, паломничество, ветреный орнамент, тревожная проекция перста, в смятении открещиваясь, манит, не ведая усталости и сна, не ведая ни странника, ни скуки, прислуживает верою весна. Придет и мир, подхватит на поруки, не даст обрушить нас в тартарары, во сне неосязающих метафор, заложников заносчивой игры, силаба тектонических анафор, каденции перелетных журавлей и флейт ветров и всяких аллегорий. Открыты воскресенью с полей все окна нараспашку в коридоре, выветривают зимние права, сдаются в плен, выплескивая шторы. И чья-то неземная голова на плахе подоконника с укором рассматривает клинопись куста, его зигзаги дирижерских граций, где ветви с ветром бьются за места и колют воздух выпадом Горацио.